Меня зовут Александра, фамилия Щеулова. Я родом из Мариуполя. Города нет практически. Это боль. Мы прожили там всю жизнь. Душа действительно разрывается, сердце кратится пополам. То, что мы пережили в Мариуполе, он не сравнить ни с чем. Это тот же Сталинград во время войны 1941 года. Один к одному. Люди с 1 марта сидели без света, без газа, без воды, без ничего. Меня зовут Кубанова Татьяна Александровна. Мне 57 лет. И я все родилась в Мариуполе и все 57 лет прожила в Мариуполе. мы в нем родились выросли каждый, каждый момент у нас останется в памяти море у нас у нас очень было ну, светло светло красиво сейчас он стал вообще его... и построили новые парки новые в центре города все это благоустраивалось цветущий. и в один момент мы легли и утром проснулись, мы даже не знали, что такого у нас будет. Мы не верили в это. Мы даже просто, мы думали, вот да, даже в подвалах. Мы каждый верили, мы вернемся домой. Наша была трехкомнатная квартира, двух, лоджа большая, вот угловое попадание, mm -hmm. угол разбит и девятый этаж. А вот здесь была квартира дочери. Тоже восьмой этаж. Вы видите, здесь просто ничего. Самое страшное. Море трупов по городу. Море. Их никто не забирает. И каждый день нам приходилось бегать в поисках еды и воды между этими трупами, которые лежали не одну неделю. Домів немає, вони згоріли, вони страшні. І це саме жахливий кадр, що люди, які покинуті в місті один на один, почали збирати своїх близьких людей, родичів і хоронити біля будинків. Бачите, я зняла це кладовище, і воно не одне. Це було кладовище, а це кладовище, де люди копають, бачите, щось на могила. Я до них підходила. Розмовляла, вони кажуть, а що ж робити? Люди лежать, християни лежать, їх треба придати землі. Не можна так покидати, але ж їх по городу сотні, їх по городу дуже багато. Ми навіть не ожидали, був сильний прильот. Ми всі вскочили, вдома заходив ходуном, ми вискочили з квартири, квартира на восьмому етажі. Мы начали бежать. Начали бежать, и тут второй удар. И я бежала по лестнице. Я не знаю как. Я не знаю, что такое волна. И меня понесло. И в стенку. И я ударилась в стенку. У меня сломана рука. И сломана нога. Слутки двери э, привязали. Э, шину положили, обмотали да, и все. Шесть дней мы жили в подвале. Мы потерялись даже в числах, спрашивали ни света, там, ни воды, ничего, просто в подвале. Вот в чем мы приехали, что мы могли всю жизнь свою положить в две сумки. Это вся наша жизнь. все. Единственное, что у нас осталось, ключи от квартир. Я все равно верю, что Мариуполь будет лучше. Мы его построим. Мы вернемся в этот Мариуполь. Це наша життя, це наша земля, це наша боль. І болі це нікуди не дінеться. Боль це залишиться в серці навсегда. Люди, які мають серце, вони, вони розуміють, що це біль народу України, а не тільки Маріупольська.